Я создал чат программирования у камина для поддержки тех, кто только изучает программирование. Что должны получить его участники? Они должны получить «Мне наконец-то понятно», «Я не один такой», «Вижу ближайший ориентир», «Знаю, как до него добраться». И по идее туда должны были набраться люди, которые только изучают программирование, но неожиданно не я один там опытный и понимающий, и там уже человек 5, кто уже относительно неплохо знает, а то и преподает программирование даже. Перед вступлением в чат все проходят небольшое собеседование со мной, поэтому если вдруг вы хотите, вам придется списаться со мной в Telegram и ответить на парочку вопросов. Чисто чтобы оградить этот чат от токсичных товарищей.